Цветущий лесного царя разучит разные танцы и изо всех сил кружит его на свете. К воду на течение хотят покрутить. Я говорила с одним моим знакомым кротом. Он везде рот закрыт. Этот крот почти ничего не видит, зато пролезть и подслушать умеет, как никто. Так вот он мне сказал, что в лесном холме ожидают чужеземных гостей. Которых именно крот не понял, так тень. Слышал, что все блуждающие огоньки и звездочки собираются участвовать в факельном шествии, или как они там называются. Столовое, золото и серебро чистят до блеска лунным порошком. Что за гости? Что придумали? Вот идет старая дева-ключница и дальняя родственница лесного царя. Поэтому носит янтарные серьги и ободок с янтарным сердечком на лбу. Лесной царь приглашает вас сегодня к себе в хор на ночной праздник. Но сначала я попросил бы вас оказать нам большую услугу. Стоять! Потратить часок-другой и передать приглашение остальным гостям. Надо же приносить какую-нибудь пользу. Тем более своего хозяйства у вас нет. И делать вам совершенно нечего. Мы ждем очень знатных чужеземцев. Норвежских троллей. Или как они называются у себя на родине, тролли. Нашему лесному царю никак нельзя ударить лицом в грязь. Кого приглашать? На бал при лунном свете могут явиться все, даже люди. Если они ходят во сне или вообще отличаются какими причудами в нашем вкусе, а вот званный обед – другое дело. Тут уж надо думать. Общество должно быть самое избранное. Я спорила с лесным царем даже насчет призраков и привидений. По-моему, их не следует приглашать. Уж очень пустой народ. Прежде всего, надо, конечно, позвать морского царя с дочкой. Правда, они не очень любят выходить на сушу, но мы посадим их в бочки с водой или еще что-нибудь придумаем. Затем надо позвать всех троллей первого разряда с хвостами и рожками. Затем водяных, домовых, болотных, а то они все обидятся, если мы их не позовем.
Thank you.
населяет наши города пещеры и весь мел из позолоченных рогов. И зарогая получил в подарок от речного духа. Он и к нам, но он и так к нам приедет. И будет петь те песни, что слышно у себя на родине. Как весело будет нам! Лосось запрыгает струй водопада. Только не пробиться он к нам, сколько не бейся. Эх, хорошо в нашей старой славной веке. А где же мои волки? Что вы, язык потеряли? Я за это время нашел для вас мать. Теперь сможете жениться на ком угодно. Пора нам закрыть холм, пока солнце не сожгло нас.
быстрее всего, а то и малый. Я полечу по свету и докажу, что я необычный друг. Пропали. А спорим на самые лучшие навозные кучки, что я необычный друг. Вот лошадь обычная, не пиратовская. Anticipating all of the things
рождения с золотыми подковами. А зато
выщили тебя будить лучше. С ним ты будешь обер-унтер-генераль, крикс-комиссар, сержантчик. У него полный шкаф серебра, не говоря о том, что лежит в потайных ящиках. Не хочу все на шкаф. Грязный магазин с фарфоровых шон. Ну так будешь 12. Но только темный шкаф заскрипит. Сыграем вашу свадьбу. Иначе не быть не китайцем. Прошу тебя, бежимся мы куда глаза видят, но нельзя оставаться. Я для тебя готов на все. Уйдем сейчас же. Уж, наверное, я сумею прекратить тебя. Только бы спуститься со стойки, и не вздохну спокойно, пока мы не будем далеко-далеко. Thank you.
охотиться за нами. Стой! Придумал! Видишь, вон там будет больше влаги, чтобы не зашить недавно питание. Спрячемся в нее. Ляжем там на розовую ванну или пески, если китаец заберется на нас. Засыпь ему глаза сверху. Ничего из этого не выйдет. Я знаю, китайцы глаза болят от помолвлена. От старой дружбы что-нибудь остается. Нет. Нам одна дорога. Пуститься по белому свету. По белому свету. Вот тебе хватит на эту духу. Хватит ты все мужество. Да. Да. Через новую трубу. Хватит твоего тебя мужа зайти на печку. Потом в новую трубу. Там, на самом верху есть дыра. Через нее можно выбраться на белый свет. Чудесная звездочка.
починить. Его отлично можно починить, просто не волнуйся. Ему приклеит спину, а в затылок у него нехорошая закрепка. Он опять будет совсем как он. Не говори там. Ничего не приятно. Ты думаешь? Не переживайте. Мы его починим. Все будет хорошо. Да. Мы его починим. Не переживайте. Мы его обязательно починим. Дедушку починили. Внучку. Будьте счастливы. Я
отец их, король той страны, женился. На злой королеве! И она с самого начала не любила. Да, первый день мы дворцы шутили, и дети затеяли игру в гости. Карр!
Работу, и до того,
закончишь, хоть она будет идти очень много времени, ты не должна говорить ни слова. Любое слово, которое сорвется у тебя с языка, пронзит сердца твоих братьев, как кинжал. Их жизнь и смерть будут только в твоих руках. Запомни все это. Здесь ты можешь вспоминать свою прошлую работу.
все, чтобы порадовать ее. С каждым днем она привязывалась все больше и больше. Ах, если бы можно было бы довериться ему, поведать своему. Но она должна была молчать. Должна была делать свое дело молча. Вот почему поначалу она уходила с королевской опочивали в свою потайную комнатку, похожую на пещеру, и привела там одну рубашку партии за другой. Одну. Доказала, что можешь быть и неудалимой.